now joined by UFC lightweight Khabib Nurmagomedov. For those of you who were not here earlier, UFC 254 takes place Saturday, October 24th on Abu Dhabi's Yas Island, and will stream live on pay-per-view exclusively through ESPN Plus in the U.S. at a special broadcast time of 2 p.m. Eastern, 11 a.m. Pacific, 10 p.m. local time. With that, we welcome UFC lightweight champion Khabib Nurmagomedov. Khabib, thank you for the time today, sir. Hey, thank you, guys. What's up, guys? How are you? How is everything? We're doing well. Thank you, sir. We will take the first set of questions from Dennis Gaeko with RT. Okay, it's beginning interview? Yes, sir. Yeah. Okay, let's go. Hello, Khabib. How are you? Hello. How are you? How is everything? Pretty good. Thanks. You have a big team with you in Emirates. A lot of your teammates are fighting on Fight Island, some of them making their debuts. Does it make it harder for you to focus on your own fight, keeping in mind that they all see you as a leader? Of course, it's nothing easy in his life, you know. And Tagir have debut, Umar have debut, you know. And with Umar, I'm going to fight same night. With Islam, I'm going to fight same night. Of course, this is not easy, but what we can do? But preparing, training together, cut weight together, everything, this is very easy. But fight day, it's going to be a little bit nervous things. But what we can do? And, you know, this sport is not easy. And if you want to be champion, you have to take risk. You have to take everything what you can. And then you can become success and become champ. The last time you were in Emirates, your father was with you in your camp. How difficult is it for you to prepare to the fight without him, knowing that he's not going to be in your corner? I don't understand when people ask me how difficult for you train without father. Of course, this is difficult. I don't understand why you guys keep asking me this. This is very difficult, you know. What do you think? You have your father? Yeah, of course. Do you have father? Yes, I do. Yes, if something happened with him, what do you think? It's going to be difficult for you or easy? Yeah, obviously it's very difficult. Yes, I'm human too, you know. Of course, it's very difficult. Justin compared the fight between you two with a chess match. Do you think you're a better chess player when it comes to fight strategy? I don't think it's going to be chess match, you know. I think my fighting IQ is much better than Justin Gaethje, you know. He's just tough guy. He like fighting. He like blood, you know. He's like a real warrior. But when we talk about fighting IQ, I think is my fighting IQ is much better than he has, you know. And Justin, he a very good coach. This is my opinion. He have great coach. Like, even if you can watch his last fight, when he fight with Tony Ferguson, how he corner him, I think his name is Matt Wyman. Matt Wyman, I think. He gave him very good advice. I think he have very great, very good and very great coach. And of course, Justin can fight. And, you know, he can go deep and he have heart. But if you talk about like fighting IQ, I think I have much better than him. The last question for me. Fighters usually don't like to give predictions before the fight, but sometimes you say exactly what you're going to do. And I mean corner fight, because you said exactly what you're going to do and you did exactly that, how it played out. Can you give us prediction for this fight? Yeah, like nothing changed. I'm going to try wrestling with him. You know, if you're going to defend the defense, if you're going to defend my takedown one time, I'm going to try it. Second, third, I'm going to try 100 times. And, you know, of course, I'm going to box with him. I'm going to kick with him, you know. And it's going to be kickboxing and wrestling, like, mix. And my goal is make him tired, you know. I'm going to make him tired. This is my goal. And maybe round number 3 or round number 4, my plan is finishing. Thank you so much. Thank you. We'll take the next set of questions from Yaroslav Stepanov with Sport 24.
Хабиб, приветствую. Как слышно? Да, приветствую вас. Все хорошо. Хорошо слышно. Вот насколько можно судить из Инстаграма, вы с командой тренируетесь в зале Над Аль-Шеба, который располагается в Дубае. На прошлой неделе вы ездили в Абу-Даби, чтобы секундировать Зубайру Тухугова, и после такого переезда вроде бы полагается 48 часов провести в изоляции. Как вот в эти 48 часов выглядел твой тренировочный процесс, и насколько такого времяпровождения желательно, ну, избегать, когда до боя остается месяц? Не, ну смотрите, у меня в номере были маты, у меня в номере была беговая дорожка, у меня большой номер был, был велик, была груша, потом скакалка. Я нормально тренировался. Я этим занимаюсь всю свою жизнь. Всю свою жизнь я этим занимаюсь, и я знаю, какие дни, на что нужно давить. Эти дни, которые я был в Абу-Даби 2 дня, я больше накачку давил. Больше индивидуально работал. Прилетел сюда и обратно в Дубай. И в Дубае то же самое. Тренировки только уже на другое начал давить. Больше спарринг, больше схватки. Смотрите, у нас мы здесь тренируемся. Нас принял наследный принц Дубая. Мы тренируемся в его резиденции. И каждые 48 часов нас тестируют. Сколько мы уже здесь? Уже, получается, 20 дней, но 20 дней я где-то уже... Я где-то уже 12 раз тест сдал. Не только я, вся команда. Мы каждый день, каждые там полтора-две сутки сдаем тест. Нас постоянно тестируют. И мы проверяемся, если что-то не так, если у кого-то там какие-то ход маленькие, там какие-то изменения, резко человека изолируют на сутки, на две. И в этом плане у нас все здесь очень строго. Вот в то же время ни для кого не секрет, что в Эмиратах к тебе проявляют очень много внимания и стараются окружить всегда максимально комфортными условиями для тренировок, проживания и прочего. Вот если сравнить этот тренировочный отрезок с лагерями там в США или в России, насколько тебе комфортнее в Эмиратах и в каком аспекте, ну, возможно, бытовом ты это чувствуешь лучше всего? Вот о чем ты можешь вообще не заботиться, как вы в Сан-Хосе, например, сами себе кушать готовитесь, убираетесь и прочее? Ну, здесь вообще сильно за нами уход, честно сказать. Главное, чтобы ребята не привыкли. Здесь же у нас есть и начинающие ребята, которые только начинают. Знаете, вот кому там 19, 20, кому 22. Просто 22 года у меня вообще никаких условий не было. А эти ребята 22 уже, у них считают, что такие королевские условия. Это же может в голове засесть, она же может внутри вас все поменять. А нужен голод и в прямом смысле, и в переносном смысле. Голод, он всегда, и голод это то, чем движет. Так что я чуть беспокоюсь насчет молодых ребят. Ну, насчет себя, что я могу? Ну, конечно, я чувствую, что здесь за нами очень серьезный уход. И готовят, и стирают, как говорится. И в этом плане очень серьезно здесь. И последний вопрос от меня. Вот в одном из интервью Джастин выдвигал такую теорию. У Хабиба в его боях никогда не было сечек и серьезных повреждений. И когда в нашем бою он увидит свою кровь, я очень хочу посмотреть на его реакцию. Вот понимаешь ли ты, какая у тебя будет реакция, и можешь ли ты вспомнить последнюю ситуацию, когда получал серьезную сечку или что-то подобное? То, может, на тренировке, может, в другой ситуации. Кто был ее автором? Не могу вспомнить, честно. Не то, чтобы там скрываю, просто не могу вспомнить. Если пойдет кровь, не знаю, ну, конечно, это неприятно. Я не думаю, что это кому-то может быть приятно, если у кого-то идет кровь. Знаете, я тренируюсь очень тяжело, очень правильно. Я делаю все, что нужно, чтобы мой бойцовский стиль приносил наибольший вред моему сопернику. Точнее, чтобы я, нанося вред и ушиб сопернику, мог сохранить себя. Так что не знаю даже, как на этот вопрос ответить. Ну, пойдет кровь, пойдет, что теперь делать? Я же не первый человек, у кого кровь там идет, там или кровь пойдет. Не знаю даже, как на это реагировать. Я вообще стараюсь вообще не реагировать и не пускать себе в голову там, и, там то, что говорят мои соперники. Ну, говорят.
говорят, говорят, что тебе делать. Самое главное, чтобы когда клетка закроется, чтобы мы были готовы. Ну, я бы не хотел, чтобы у меня кровь шла. Не знаю, если он хочет, мы ему пустим кровь. Но я не хочу, чтобы у меня кровь шла. Все, понял. Спасибо. Всего хорошего. Спасибо. We will take the next set of questions from Mark Raimondi with ESPN. Hey, Habib, thank you for taking the time out, man. Hi, how are you? I'm very good. This may not completely apply to you because I think you've won every single round in the UFC, but what are your thoughts on judging and scoring in MMA? What I think? Yeah, do you think it's good? Do you think there are issues? I think sometimes it's good, sometimes it's not. You know, I think we have to put on judge like guys who fighting, who have experience inside the cage. You know, it's my opinion, you know. But I don't know, maybe if it's going to be like three judges and all wrestlers, maybe they're going to score more wrestling skills. Or if we put only striking guys, maybe they're going to score only striking skills, you know. But I don't know, you know, like, honestly, I don't know what we can do. But only one thing I know, we can't give chance referee who never competed in MMA. This is my opinion, you know. This is very dangerous because guys working so hard all this life and he can win, but some judges think different who never compete in this sport and he can kill his career, you know. And this is my opinion. Every fight, the referee comes in the back and explains, you know, these are the rules, this is what's illegal, that type of thing. Has anyone ever explained to you, hey, this is what the judges are looking for, this is what the judges are, how they're scoring the fight? Has anyone ever actually come to you, like a commissioned person, about that? Yeah, always. Before every fight they come, oh, I'm going to be your referee. And they explain, like, some rules. And always I have one question for this, guys. When and how you can stop fight? And I ask about cut and when you can stop. And I ask about if you eat some punch and how many punch you can give you to stop this fight, you know. And I always tell referee, please don't stop early because I'm professional, you know. And I take the risk. Please don't stop this fight early if something happens, because this is MMA. One crazy punch or one crazy kick can change everything. And I, before every fight, I told my referees, please don't stop this fight early. And did they ever explain to you judging too, like how the fight will be scored, how the judges will look at it? No, they always explained us only rules. Right. Yeah, judges never come. Referee come. Referee always come. I never see judges in UFC. I don't even know how they look. Do you think the judges should be more, more public? Like explain what they're looking at more? It's gonna be a good idea. This is a good idea. Why not? You know, it's like even not all fights. You know, maybe common event, main event. After every event, maybe if they explain public like why they scored like this or something like this, it's gonna be interesting for people. You know, why not? And just last thing for me, what are your thoughts on Khamzat Chimaev? Maybe what the next Khabib. Yes, what are your thoughts? What I think. I don't know, like, what UFC gonna do with him about his next opponent, but my opinion, I think he deserves top 10, top 15. My opinion is top 10. He deserves fight with someone. It's like very tough opponent, like 5 rounds. And then after this one, he deserves contender fight. This is my opinion. So you think he's the real deal? Of course, if he finish all his opponents, you know. What do you think? I think so too. But no one cares what I think. They care about what you think. You know, it's like I think he deserves.
I think he deserves. I think, like, Ali told me he's going to fight because we have same manager. Ali told me today he's going to fight with a tough opponent, 5 rounds in December. You know, this is very interesting main event in UFC. You know, this is very good attention, you know, and good opportunity for him. And if he win this fight, next fight, I think he deserve next fight, contender fight. Got it. Thank you, Habib. Appreciate it. Thank you, guys. We'll take the next set of questions from Carl Neidhart with DAZN Germany. Hi, Habib. Can you hear me? Yes, yes. First of all, I'm great. First of all, huge condolences for your loss. I think that's a matter of respect. And then for the sport, many people have talked about Justin's wrestling being a challenge for your wrestling. How do you see it? How good do you see his wrestling to be? I watch all his fights. I think he has good wrestling defense, very good wrestling defense, you know. He know how to wrestle, you know, and he wrestling almost his all his life. But I don't think he last like 5-6 years. He use his wrestling, you know, it's like how I lose, how I use, because I always use my wrestling in training, inside the cage, because, you know, wrestling and grow and top control, this is what make me champion, you know. And I don't think last couple of years he become very good wrestler. He have base what he have like when he was kid, but right now it's like everything is changed. And of course he know how to defend if someone try to take him down, but we all know about his conditioning too, you know. If I'm gonna attack him first 2 round and 3rd round, I think he's gonna finish because he don't have good condition. Have you been impressed with his performance against Tony Ferguson? Since we all know you got huge respect for Tony and for his skills, were you impressed by what Justin did to Tony? Yes, I was. You know, of course, impressed. You know, it was great performance from Justin Gaethje. You know, he beat very tough opponent. You know, he show he can fight 5 round, but anyways, he fight only stand up. You know. And they fight like 25 minutes. They don't wrestle. They don't attack each other like in single leg, double leg. You know, it was like only striking match, kickboxing match, you know. But with me, it's going to be completely different. You have to worry about takedown. You have to worry about boxing. You have to worry about kicking. You have to worry about grappling. You know, you have to worry about MMA. This is not striking game, you know. And you have to worry about conditioning. You have to worry about my pressure, you know. I'm going to give him so much. And you have to be ready. Talking about pressure, I mean, of course, distance and balance is always important in MMA, but considering his striking, your wrestling, your grappling, will keeping the distance or controlling the distance be even more important in this fight? I don't think only this fight. I think in every fight this is important, you know. Distance, control, you know, like pressure, everything is important in every single fight, you know. And for this fight, I think he tried to be away from me. He tried to be away from cage. And in my opinion, he gonna use footwork and I think he tried to kill my legs too with his kick because he had very good kicks. And I'm ready for everything, you know. You have talked about coaches earlier on, about his coach. How do you think, is coaching even more important in this era we're living in right now without crowds? Has coaching has always been important, but is it even more important right now
So have a good coach who gives you like short, the right, the right sentences. Of course, coach is always important, you know, because sometimes you think you do something enough, and or sometimes you think you don't need to do this, you don't need to do that, you know. You need you always need coach, you know, and discipline, everything, you know, like just engage a very good coach, my opinion. But I don't know this guy. I think I met him once or twice, but when I see how he cornered him, what advice he gave him, I think he's a great coach. He has very good IQ. You know, why I talk about IQ? Because MMA is not only like about conditioning, wrestling, striking, or your spirit. MMA about your mind too, you know. And this guy, you know, he has very good mind. His coach. Last question for me. You have been at UFC 253. You have seen Israel Adesanya. Your honest opinion, is Israel Adesanya able to be this next big superstar of the UFC? What do you think? I think he already superstar right now. He's very good. You know, like he undefeated 20-0. You know, he beat a lot of tough guys. He beat Gastelum, Whitaker, Costa. You know, it's like he defended his title twice or three times or two times? Two times, I guess. Yeah, two times. Like, he already big star. Thank you very much, Khabib. Thank you. We will take the next set of questions from Vadim Tikhomirov with Match TV. Mm-hmm. Khabib, здравствуйте, меня слышно? Да, слышу. Рад вас видеть. Хабиб, первый вопрос от меня. Вот мы, как журналисты, тоже очень любили общаться с вашим отцом, и я вам действительно соболезную, его нам всем не хватает. Скажите, пожалуйста, успел ли он что-либо вам сказать о Джастине Гейджи, еще когда был здоров, потому что понятно было, что ну, когда-либо ваши с ним пути могли бы пересечься, и потенциально он мог бы быть вашим соперником. То есть была ли какая-то оценка от Абдулманапа? Да, мы общались, но мы много не обсуждали, мы обсуждали топ-10. Я даже помню, отец тогда еще далеко был нам, ну, о нашем бое. Говорил, что, скорее всего, Ислам с ним встретится. Каких-то соперников он делил на Ислама, каких-то он распределял на меня. Там он мне говорил, что ну, твои соперники — это Конор, Парье, там, Фергюсон, GSP. Вот с ними ты пока подерешься, твое время закончится. А Ислам, он там других там, молодых там, соперников приводил. И вот именно Джастина Гейджи он приводил как соперника Ислама. И видите, как быстро все поменялось, вышел на замену, выиграл Тони Фергюсон и сейчас стал моим соперником. Mm-hmm. Он хорошо, он всегда отзывался, говорил, хорошие удары, хорошая борьба. Если можно, еще два вопроса от меня. У вас получается уже второй год, когда вы проводите по одному поединку за год. Это не всегда зависит от вас, но вас самого устраивает этот темп или вы бы хотели чаще драться? Ну, честно, я хотел бы чуть чаще подраться. Потому что время тоже уходит. Мне уже вот в сентябре, вот, мне 10 назад уже 32 года исполнилось. Конечно, хотелось бы чаще драться. То один из меня исключили, точнее дисквалифицировали. Потом это вся история с пандемией. Раньше были связаны простой из-за травм. Я, конечно, хотел бы чаще драться. Но что мы можем сделать? Чтобы подраться на таком высоком уровне, часто это тоже нелегкое дело, но оставаться в форме и еще одновременно столько дел, столько всего. И потом вот это то, что случилось в последнем месяце, новости, связанные с отцом. Ну вот это все вместе что-то сказывается, конечно, но что делать? Я лично хотел бы, конечно, почаще драться. Если можно, последний вопрос от меня. Все любят обсуждать вашу ударную технику, даже там Дэниел Кормье, другие фанаты. Вот прямой вопрос, а как часто вы кого-то отправляете в нокдауны на спаррингах,
при условии, что у вас очень много друзей, ну и близких вам людей с вами спаррингует. Бывает ли, что вы кого-то посылаете в нокдаун? Спасибо. Не хотел бы это обсуждать, но с 15 лет я одеваю перчатки. Конечно, бить умею и ногами, и руками, и коленями, и защищаться умею. И вы никогда не видели на мне крови, хотя я конкурирую. Если просто сказать на высоком уровне, это, наверное, будет неправильно. Вы сами понимаете, на каком уровне я сейчас конкурирую, с какими бойцами мне приходится сталкиваться. Так что я думаю, я вообще не беспокоюсь об оценке, о моей ударке, потому что после окончания моей карьеры, когда пройдут года, люди будут это изучать, смотреть. И я думаю, что многие даже не смогут это раскрыть. Как вообще удалось в 28 боях за 12 лет не пропустить ни одного значимого удара? Так что мы это оставим. Как говорится, история нас оправдает. Спасибо. Спасибо большое. We will take the next set of questions from Damon Martin with MMA Fighting. In the lead up to this fight, we all know what kind of style Justin likes to employ. He likes to engage in a war. He likes to hit his opponents. How important is defense in a fight like this to not allow him to fight his fight? I think, I don't know. We have to go inside the cage for the answer for this question, you know. Justin, for sure, he gonna try to kill myself, you know. He gonna give me a hard kick, hard punch, you know. He's a tough guy, you know. He's a very tough guy, you know. And when cage close, we're gonna see what's gonna happen. He have plan, I have plan, and we will see. In the past, Habib, you made it very clear that, you know, there are certain fights and you know, things that motivate you. You talked about the George St. Pierre fight. Obviously, your focus right now is Justin Gaethje. But if everything goes well on October 24th, you defend your title again. What else is out there for you? What motivates you, you know, in terms of the future? Very good question. Honestly, very good question. I don't know. I don't know. You know, like, for example, I'm gonna finish Justin Gaethje inside the cage October 24. What else? This is a very good question. We'll see, you know. You know, I love competition. I love compete with the best fighters in the world. That's why I'm here. You know, I'm not in UFC to make money, you know. You know, I have a lot of business projects, you know, outside the UFC. I can make money. And it's a good question. Very good question. You've talked about retirement before. Is that something that is potentially on the table? What you ask, what you say, I don't understand. You've talked about retirement, you know, by a certain age or certain fights. Is retirement something that's possible after this fight? I don't think. We have a couple options, you know. We're going to think about this after this fight, you know. And Dana told me after this fight, he has something special for me. And but I told him, you know, please keep this. After fight, we're going to talk, you know. He said we have like very big things after this fight for me. We'll see. And last question, you've made it very clear in the past, Habib, you have no interest in revisiting Conor McGregor. Does it make you angry that still comes up so often in terms of now they talked about the Ultimate Fighter and they want to do the rematch? Like, does it make you angry that name still comes up to you? You know, right now I'm focused on Justin Gaethje, you know, October 24. I'm focused on him. You know, I don't wanna underestimate this guy, you know. Justin is a very tough opponent, very tough guy, you know.
and he followed his dream. He's very hungry. You know, he just beat very tough opponent, you know, and I don't underestimate, and I'm focused on October 24. Thank you, Habib. Thank you. We will take our last set of questions from Ilya Andreev with Sport Express. Habib, я вас приветствую. Да, приветствую вас. Habib, для начала расскажите просто со своей стороны, почему вы все-таки отказались от участия в шоу The Ultimate Fighter? Я не отказывался ни от чего. У меня просто впереди бой, и нету смысла разговаривать, что будет после боя. Я никогда этим не занимаюсь, и нету смысла там что-то говорить о будущем, если ты заглядываешься за спиной своего соперника. Mm-hmm. Понял. Скажите, всем известно, что у Джастина Гейджа очень опасная алоутити. Mm-hmm. Как вы сейчас работаете над защитой от паутиков? И работаете ли вообще, учитывая, как вы бились тогда с Барбозой, и, в принципе, просто прессингом вы их нейтрализовали? Сейчас. Как здесь камера направит? Подождите. Как здесь камера? Подождите секунду. Хотел бы на ваш вопрос ответить. Как здесь камеру этот? Ну, вас видно. Подождите секунду. Кое-что хотел вам показать. Походу, я плохо. А меня сейчас видно? Да, видно. А как? Сейчас я попробую. Может быть, не пере... может, она выключит камеру. Просто хотел бы кое-что вам показать. Как я работаю над защитой, но видите же, ну, давайте даже очень да. Интересно узнать. Ух ты! Ну это так, чтобы вы не нервничали. Как я работаю? Ну, работаю как один из лучших бойцов мира. Как подобает работать одному из лучших бойцов мира. И... Так что моя эта нога должна быть к 24 октября уже стальная внутри клетки. И кто занимается ее, так скажем, набителем? Обработкой? Ну да, да, да. Ну, вся команда, очень много людей на меня работают. Так что в этом плане... Я просто хочу, чтобы вы поняли, что я полностью отдаю себя. Грэплинг, как ударка, как выносливость, как набитие моей передней ноги, потому что до правой он не достанет, но переднюю он может достать, потому что когда тебя бьют без щитков 3-4 раза, бой может поменяться. И ну, я много дрался с хорошими кикерами, там тот же Дусаньос, тот же Барбоза, тот же, возьмем так, Парье. Они все же очень хорошо же бьют ногами. И бьют по ногам, и целятся. Можно просто посмотреть того же Барбозу. Это единственный боец в UFC за всю историю, который закончил нокаутом бои, который ударил по ноге, закончил соперника в корпус, закончил соперника в голову, закончил соперника. Так что он очень хороший кикер был. Но мой прессинг им не дает, так скажем, на времени, чтобы они могли бить ногами. И в этом бою то же самое будет. Но все может быть. Я готовлюсь. Я всегда готовлюсь под сильные стороны своего соперника. И этот бой не исключение. А кто в вашем лагере больше всех по стилистике похож на Джастина Гэджи? Я думаю, что Мавлидин Хайбулаев, здесь Шарип, Зайнуков, Гаджи Рабаданов, они на меня свежие, каждый раунд, каждый день нападают, так скажем. И есть пару ударников, есть Усман Нурмагомедов, вы сами видели крайний его бой, что он сделал соперником, что он делал соперником. Ногой, передней его ногой. Усман очень хорошо бьет лоу-кик. Так что очень много людей со мной здесь работает. Но Ислам левша, и Исламу тоже нужен левша. И вот этот момент, и мы под Исламом тоже у нас есть, здесь спарринг-партнеры.
Так что вся работа идет на нас, на Ислама, на меня, на Умара. Тагира подготовка, вот завтра крайние его спарринги будут, и все, и он уже в воскресенье уже на остров улетит в Абу-Даби. Уже он в очень хорошей форме. Так что на нас на четверых работают 20 человек, и подготовка идет очень хорошо. Вы в своих начальных боях в UFC дважды роняли соперников апперкотами. А Гэджи как раз-таки в своем последнем поединке с Фергюсоном от апперкота упал. И вы сейчас какие-то, так скажем, комбинации отрабатываете именно с участием апперкота? И почему у вас так хорошо именно этот удар получается в стойке? Илья, зачем вы раскрываете наш план? Знаете, апперкот, почему он заходит? Вы показываете ноги, все же от меня ожидают ноги, они чуть-чуть приседают. На защиту ног, и оттуда уже можно взрываться. Я как борец, как человек, который боролся в куртке, боролся в вольной борьбе. И у меня очень хорошая спина, ноги, конечно. Я когда подсаживаюсь под проход, и оттуда взрываться мне очень хорошо получается. Не знаю, вот моя, так скажем, мое тело расположено под этот удар. Мне он очень хорошо подходит. И хоть в последних боях я это не демонстрировал, но оно у меня есть. И это оружие, так скажем, лес, который еще топор еще не тронул, так скажем. И я могу левой ударить, могу правой оверхенд ударить, могу джебами поработать, могу ударить ногой, могу защищаться, могу атаковать, могу взять ногу с ноги побороться, корпус с корпуса побороться. А уже о партере даже можно и ничего не говорить. Так что у меня очень много оружия в арсенале, и я собираюсь в этом бою, к этому бою подойти очень серьезно. Вот поединок с Парье, он чем был, на мой взгляд, уникален для вас? Это тем, что вы атаковали его в партере сабмишинами, то есть вы хотели его финишировать, то есть не ground and pound. Это что означает? Это вы, так скажем, под соперника так подстраивались, или это значит, что Хабиб просто изменился? Нет, это значит, что Хабиб больше работает, больше уделяет время партеру. Если даже люди считают, что я очень хорош в партере и мне надо улучшать ударку, я с этим абсолютно не согласен. Да, я должен улучшать ударку, я улучшаю ее, но я считаю, что я еще больше должен работать над партером. И вы посмотрите на мои бои, с каждым боем я лучше и лучше становлюсь в партере. Я больше начинаю атаковать, больше начинаю спину забирать, на живот садиться, заходить на удушающие. Постоянно пытаюсь финишировать соперников. Так что я считаю, что мой партер намного, намного лучше стал. Даже возьмем с того боя, который я дрался с Дастином Порье. Как думаете, каким сабмишеном Агэджи будет легче всего победить? У меня еще есть хорошая гильотина, которую я делаю левой рукой. Не знаю, удастся ли или нет, получится или нет, но на тренировках я очень хорошо делаю. Также у меня очень хорошая кимура. Если я сяду на соперника на живот, я громлю его, так скажем, локтями, а если он мне даст спину, я его сзади могу задушить. Но у меня много таких приемов в арсенале, так мне очень интересно их пробовать всех. Я еще полностью не раскрылся в UFC. Потому что я знаю, на что я способен. Ну, хотелось бы, наверное, гильотину сделать. А в третьем раунде полностью его перебить в стойке, заставить устать, перевести, чуть-чуть ground and pound дать. Потом, когда он встанет уставший, прижать к сетке, затянуть вниз и накинуть гильотину и задушить его. По поводу боя Зубайра Тухугова, что скажете о судейском решении и что говорили Зубайре после второго раунда? Ну, я Зубе сказал, что могут в любую сторону дать оба раунда. Но первый раунд я Зубе отдал. Второй раунд тоже можно было бы отдать, просто на тот момент мы не знали, кому что. Ну, третий раунд нельзя было давать, это 100%. В таких равных боях в основном судьи оценивают, как ты дерешься в крайнем раунде, в третьем раунде. Нельзя было давать, но сейчас что говорить, не хочу там говорить там о каких-то проблемах, там, как говорится, оправдываться. Ну, что есть, то есть, что получилось, то получилось. Уже не
ничего не вернешь, значит, так надо было. Я бы хотел, чтобы Зубов подрался в январе. Сейчас месяц отдохнет, приедет домой, где-то в середине ноября начнет тренировку. Не хочу, чтобы он застаивался, простаивал. Ему надо подраться в январе. Это мое мнение, вернуться, выиграть и потихоньку вернуть свои позиции. Спасибо. И последний вопрос от меня, очень вот интересный. Узнать это про бой с Парье еще тот. В начале второго раунда вы пропустили два удара подряд, когда он встал в правшу. Вы здесь ошиблись или это Парье удалось вас перехитрить в том поединке? И не думаете ли, что Гэджи все же более опасный ударник, чем Парье? Нет, не думаю, потому что Парье нокаутировал его. Это во-первых. Во-вторых, то, что Парье ударил, ну, вы поймете, я же конкурирую с одним из лучших бойцов мира. Парье же, это же не просто там чемпион Московской области или там чемпион из КФО. Это один из лучших бойцов мира, который это доказывает с каждым разом. Ну, то, что он ударил, я думаю, что причиной тому было его мастерство, то, что он умеет бить. Так что, ну, меня же тоже можно ударить, я же тоже человек. И то, что может Джастин Гейч меня ударить, я это тоже знаю, потому что клетку он для этого и заходит, чтобы он меня ударил. Так что посмотрим, к чему мы придем. Но Гейч точно не меняет особо стойки, и в основном он работает в правше. Так что будем бдительными, чтобы больше не пропускать таких ударов. Хабиб, большое спасибо за интересные ответы. Спасибо, Илья. Thank you so much, Habib. That is the end of our time with you, sir. We really appreciate it and have a good day.